Именно с этого места начинают знакомство с Кордовой практически все туристы. Мы не исключение. Итак, встречайте, Римский мост и главный вход в старый город. Огромные ворота эпохи Возрождения Пуэрто-дель-Пуэнте, древняя мескита, потрясающая мечеть, ставшая римско-католическим собором, башня Калаора, Пласа де-ля Корредера, развалины римского храма. Но все это немножечко позже. Мы начали знакомство с Кордовой с современной большой улицы, на которой находился отель, где мы останавливались. Обзор на него вы найдете в отдельном видео. И только потом мы увидели его, знаменитый, очень древний и хорошо сохранившийся старый город. Кстати, вода в таких питьевых фонтанчиках чистая, вкусная и холодная. Смело можете пить. И обязательно полюбуйтесь красотой Римского моста, рекой Гвадалквивир и видом на старый город издали. Это очень красиво. И ощущение, что там впереди ждет сказка. А глядя на типичные арабские сооружения, понимаешь, сказка будет восточной. Это и неудивительно. В древности город был столицей Кордовского эмирата, а затем халифата. В X веке это центр арабской науки и просвещения, поэзии и искусства с множеством дворцов, караван-сараев и почти миллионом жителей. Первое, что видит каждый турист, попавший в старый город, это знаменитая мескита. Один из лучших памятников династии Омейядов, вторая по величине мечеть в мире во времена Средневековья, преобразованная в Римско-католический собор. Забегая вперед, скажу, очень понравилось. Мескита превзошла все ранее виденные мною мечети и храмы. Только вот 31 декабря в саму мечеть мы не попали, как и 1 января. Зато внимательно ознакомились с ней снаружи и прошлись по аллеям красивого парка. Эти новогодние дни мы максимально посвятили пешим прогулкам по городу. А в это место, хоть и нужно приезжать в мае, я безумно рада, что специально для нас открыли одно из знаменитых патио де Кордова. Посмотреть на эту красоту съезжаются люди не только с Испании. Мне достаточно сложно объяснить, что это такое, но выглядит это невероятно потрясающе. Итак, в двух словах. Это такое культурное наследие, которое очень берегут и охраняют те, кто живут в Кордове. Вот эти маленькие дворики, кстати, здесь живут люди и полностью заботятся об этой красоте, которая частично имеет невероятно древние корни, смешана арабская культура с романской. И выглядит все это просто потрясающе. Сейчас покажу вам все в деталях. El patio siempre una casa privada y habitada. El riego con cariño, manual, no automático. Abajo con regadera. Arriba como nos tiramos, con la cañilata, cogemos el agüita y regamos. Siempre que sea manual, el sistema podemos usar el que queramos, pero con cariño, de uno en uno, ¿ok? El concurso en mayo, desde 1921 al 2021, 100 años. Para participar en ese concurso tiene que ser una casa habitada. Hoteles, restaurantes, tiendas de souvenir no pueden participar, les falta el ingrediente fundamental. Es la familia la que lo cuida, lo mima, abre la puerta de su casa y os invita a entrar. Фестиваль «Патио» в Кордове проходит в мае. Это конкурс, участники которого бесплатно в определенные часы открывают для публики свои дома. В эти дни Кордова наполняется туристами под завязку. Чтобы посмотреть на цветущие дворики, придется стоять в очереди. Но это никого не смущает. А мы уже запланировали еще одну поездку сюда на это время. Так что ждите видео с фестиваля «Патио де Кордова». Весь этот реально уникальный район является наследием ЮНЕСКО, потому что в каждом из этих дворов находятся патио. Живут люди и заботятся с огромной любовью о каждом кусочке своего дома и просто показывают это туристам. Ну разве это не удивительно? Вся улица мне напомнила музей под открытым небом.
И очень трогательным показался памятник тем людям, которые ухаживают за этой красотой. Случайно набрели на Пласа де ля Коридера, большую четырехугольную площадь, похожую на знаменитую мадридскую Пласа Майор. Не могли пройти равнодушно мимо остатков древнеримского храма, судя по размерам колонн, служившим главным в эпоху римлян в Кордове. Это сокровище преспокойно хранилось в недрах города, пока храм не обнаружили во время расширения городской мэрии в 1950 году. А здесь, на главной площади города Пласа де лас Тендиас, мы встретили 2023. Несмотря на красоту старого города, я очень рекомендую выйти за его пределы. Современная Кордова вас тоже порадует. И обязательно планируйте поездку так, чтобы попасть в знаменитую мескиту. Но не могли мы уехать, не могли, не посмотрев главную достопримечательность Кордовы. С самого утра мы идем в мечеть, которая по всем описаниям является уникальным памятником истории. Я думаю, что так оно и есть. Сейчас мы на это посмотрим. Входной билет в мечеть стоит 13 евро. Отдельно можно купить аудиогид, но мы брать не стали. Я думаю, не стоит говорить, что это место обязательно к посещению. Ребят, это что-то невероятное. Огромная красивая мечеть вместе с христианским храмом. И я такое вижу впервые в своей жизни. Гордость всей Андалусии. Одно из 12 чудес Испании. Мечеть с 11-вековой историей, входящая в список всемирного наследия ЮНЕСКО. Сотни тысяч туристов со всего мира стремятся в Кордову именно для того, чтобы увидеть великолепную мескиту. Собор возвышается в самом центре старого города, на берегу реки Гвадалквивир, в окружении старинных еврейских и мавританских улочек и кварталов. Они были сделаны из частей римского храма, который существовал на этом месте ранее. Мескита имеет одну необычную особенность – неправильную ориентацию. Есть несколько версий, объясняющих это. Часть ученых предполагает, что михраб, ниша в стене, обычно указывающая направление на Мекку, ориентирован на юг, потому что структура мечети заимствована у более древних сооружений римлян и вестготов. Другие утверждают, что михраб ориентирован на столицу империи Омейядов – Дамаск. Но то, что михраб в меските – шедевр архитектурного искусства, это не подлежит никакому сомнению. Сегодня это уникальное сооружение является действующим кафедральным собором – Катедраль де Кордова. Здесь прекрасно уживаются рядом святыни различных культур. Мескита – это известная во всем мире мечеть и главная церковь епархии. А это непременный атрибут Рождества в Испании – выставка рождественских беленов. У меня есть большое видео об этом, ссылку на него прикреплю в описании. Нашей финальной точкой в этом путешествии стала башня Торра де ля Калаорра. Это превосходно сохранившийся образец архитектуры позднего исламского периода Кордовы. Башня была построена как защитное сооружение в конце XII века. Находится на левом берегу реки Гвадалквивир в южном конце Римского моста. Входной билет стоит 5 евро. В эту стоимость входит аудиогид. Из предлагаемых языков экскурсия есть на испанском, английском, немецком и итальянском. Башня Калаора – музей трех культур – мусульманской, христианской и еврейской. Современное оборудование помогает воссоздать виды прошлого и посмотреть на Кордову изнутри с помощью 3D-тура. Узнать интересные факты о повседневной жизни города. В музее 14 залов.
каждый посвящен определенному периоду истории Кордовы. Ну а для тех, кто в силах взобраться по закрученной винтовой лестнице, ждет приятный сюрприз. Наверху вас ждет панорамная площадка с красивым видом на старый город, Римский мост и реку Гвадалквивир. Вот такой пока будет в моей памяти Кордова. Зимняя, спокойная, с налетом восточных сказок. И я жду, когда эти картинки сменятся на цветущие, шумные, майские патио де Кордова.